Здравствуйте, ребята! Добрый день, друзья! Приглашаем вас в свою мастерскую. Мастерскую Дедушки Мороза. Скорее смотри, чему же мы сегодня научимся? Здравствуйте, ребята! Сегодня к нам в гости пришла моя внучка Снегурочка с мастер-классом «Елочная игрушка». Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем делать елочную игрушку. Для этого нам понадобится вот такой материал, сеточка от мандаринок. 3 штуки достаточно. Вы берете одну сеточку и заталкиваете в нее 2 другие. Так, чтобы получился вот такой, как будто бы шарик. Теперь этот шарик нам нужно собрать нитками, завязать. Нитки можно использовать такие обычные швейные, можно использовать ирис. Я сначала возьму обычные такие нитки, а поверх пойдет нитка ирис. Так, поближе поставлю себе. И начинаю вот эту сеточку мотать, так, чтобы он сформировался клубочек. Для этого можно использовать пряжу, можно использовать джут. Вот. На первоначальном этапе оно у вас будет вот такой формы вот торчать, вот эти сеточки будут. И форма круг у вас много будет не форма круга, а как будто квадрат получится. Так. Закрываю как бы вот эти все торчащие сеточки. Плотно как бы прижимаю к кругу. Ну, можно на этом завершить. Отрезаем. Далее. Теперь дальше продолжаю ниткой ирисом. Опять то же самое делаю. Это уже нужно делать, чтобы вот эта вся белая сеточка покрылась вот этим цветом. А зачем нужна другая нить? Мы делаем другим цветом, потому что у нас нитка ирис, она более плотная и более, как бы сказать, толще. Нитка ирис позволит нам быстрее сформировать форму шара и закрыть вот эти белые сеточки торчащие. Можно также использовать еще какой-нибудь цвет, чтобы получился разноцветный шарик. Постепенно у нас шарик обретает форму шара. Если у вас вот эти белые штучки не закрываются, их можно закрыть пайетками. Сейчас мы это все дальше сделаем. Сейчас вылетела нитка. И старайтесь нитку крутить как бы в разных направлениях. Привет. Да, вот у нас такие шарики, это делали дети наши. Эта нитка называется джут. Сейчас еще немножко покрутим и начнем дальше оформлять наш шар. Ну вот так, наверное, у нас будет достаточно. Теперь то, что остается, кончик нитки обрезаю. Теперь нам эту ниточку, кончик, нужно как бы затолкать вовнутрь шара. Это мы сделаем с помощью иголки. Берем нитку с иголкой и как бы заталкиваем вот этот кончик туда, вовнутрь шара. Так. Все, готово, я убрала его. Теперь нам осталось сделать оформление нашего шарика. Ну, вот такой шар у меня получился из того, что было. Так,
Дальше. Оформить мы можем пайетками, такими зимними, формы снежинок и звездочки. А какие-то другие материалы? Можно, конечно. У меня стоят березки сухие, их можно потом присыпать. Также будем использовать такие ленточки и тесьму. Она у нас бывает тоже разнообразной формы, ширины и разных цветов. Так. Для того, чтобы склеить у нас вот эти пайетки на наш шарик, мы будем использовать клей-пистолет. У нас нагрелся, аккуратно используйте горячий. Прямо капельку. И наклеивать вот на этот шарик. Сначала здесь немножко клея капните. Чтобы зафиксировать на нашем шарике. И перед тем, как приклеить, вы смотрите, чтобы на вашем шаре, если есть свободные участки от нитки, чтобы вы их вот так прикрыли, чтобы его не было видно. И постепенно новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой фильм. так. Вот, дедушка, что у нас получилось? Чего здесь не хватает? Ну, петли, скорее всего. Да, ниточки не хватает, чтобы мы повесили на нашу елочку. Зверюшки мой перевернули дом. Спасибо тебе, Снегурочка, за интересный мастер-класс и помощь в украшении елки. Да, спасибо, ребята, и вам. Желаю вам в новом году хорошо учиться, заниматься творчеством и не болеть.